Всем привет! Вы на канале Орла. И с вами я, Миша. Сегодня мы поговорим о собаках. Собака – это лучший друг человека. Но если ее бесить, конечно, может укусить. Домашняя собака будет охранять дом хозяина. Дикие собаки могут стаей напасть на человека, который их бесил или издевался над ними. Собаки могут вставать на задние лапы, если вы их дрессировали. В редких случаях недрессированные тоже могут вставать. Скорость они могут достигать до 35 км в час, длину 69 сантиметров, высоту 49 сантиметров в холке, ширину 21 сантиметр стандартная собака будет. Весить она может 30 килограмм. Собаки некоторые любят, когда их гладят по животику или по головке. Живут собаки в среднем 11 лет, но у нас была собака, которая прожила 19 лет. Это было такое везение. И я хочу с вами попрощаться. И не забудьте ставить лайк, подписываться. Всем спасибо, всем пока.